Ну, сейчас как бы еще все равно еще, еще в матче находишься. Но, конечно, приятный результат. И действительно, то, что попали в финал, это, по крайней мере, это та задача, которую мы ставили на сезон, и мы ее выполнили. Будем двигаться дальше. Ну, действительно, я говорю, доволен. Но были переживания, так сейчас сложно сразу переключиться на... Да, вы ладно улыбки и так далее. Чуть-чуть позже как бы надо отойти, все-таки все равно какой-то анализ провести. Как же, счет чего, что. Ну, в любом случае результат хороший, игра, да, я думаю, тоже э, зрителям понравилась. Ну, те же слова, что я говорю. Команда готова к вышине. Остальное решать нашим президентам, руководству нашему, города, области. Желательно, чтобы не дали умереть команду. Это у меня такое пожелание. Ну и надеюсь, что нас ждет финал. Ну, финал ждет, это однозначно, это уже будет финал, вот. Вы да. э, знаете, ну, а вот какой расстрой на, на финал, ну, насколько конечно это, конечно, вот, а все-таки, э, вероятен матч, вот, знаете, по чемпионатам, почему таки там, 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 легко ну, разобраться. Ну, мы, честно говоря, из себя тоже легко разобрались, это не показатель, кто с кем как играл. Да? С нами эта команда тоже неплохо смотрелась в своем чемпионате, ну, имеется в виду, в своей зоне, Ну уже по мере поступления проблем мы их будем решать. Но ну, я думаю, что нет команд, которых нельзя обыграть. Я думаю, да. что большое подспорье у нас была игра с «Энергией». И ребята поверили, что могут играть и даже отыгрывать три мяча таким командам, да. как «Энергия». Как бы без пяти минут Украины. Так что. А вы себя показали я хорошо Я думаю, да, Украины. что ребята сами, сами в себя верят, и это самое главное. Ну, сегодня, конечно, было тяжело, были какие-то, причины. Но, тем не менее, молодцы, проявили характер, я думаю, что победили и за счет 6-1 соответствует и, и нашему и уровню и преимуществу. Ну, конечно, прекрасно сыграл вратарь наш. Да. Ну, в любом случае, в футзале вратарь это, скажем, 70% успеха. Так что он сегодня просто оправдал те надежды, которые мы на него всегда разлагаем. Ну естественно ребята, которые отдавались, играли, тут э, претензий нет никому, потому что все, все насколько могли, все отдали, все в самих себя отдали этому этому матчу, этому результату. Если aqui, сложно представить, но дышать здесь, честно говоря, не Очень, не очень сложно, а, конечно, играть в таких условиях. Ну, э вы знаете, опять тайм два, 2-0, два, два, выходите на другую тайм, что говорили, какие-то фотографии, ну, изменения в тактике или нет, вот он вот, оно, ну, честно говоря, никаких перемен, просто надо было, чтобы команда выдержала опять же этот прессинг, чтобы мы, мы необычно обычно на прессинге, что хоть и тяжело, чтобы Прессинговать соперника, не давать им переходить на нашу половину поля и, конечно, забить Ну и насколько это уже мы, мы видели, мы видели. Ну что, еще раз витание, витание вам, команде, и вот, и чекаем, мы победим на финале. Спасибо.